أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ayağlı, hürmetli kızardaşlarım, yurt ahüller, Allah'a min maktablar olsun ya Allah, Allah-u Teala bizim bulayısıyla Racab ayının içinde, Allah-u Teala bizim bulayısıyla Racab ayının içine cihan ve Allah-u Teala'nı ve özü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in eskirmeye tevfik veriyen. Kızardaşlarım, bizim bu umuşuna cihilmaklığının sebebi, Temir Ağul'da birinci tarihinde birinciliği gezik, Şuraya katılanı ciyip, şuraya maclis etegenik. Nege tuğulde özgü yurtlarda, berde yerlerde, yalnız erkeklerin maclisinden gayrı, özgü katılar bulanına, dinli hakkından, dinli yaşavına hakkından, ne çıksattır dinli baytağın, şu hakta köp eskerle bola kardeşler. Bizdemse bizim yurtta, şuloyzat bitti, ötkerilmeyen, o sayalı, bizde şokuyuna özgü yurtlar yemek, Temir Ağul'da daim yılda bir kere misal da sav Temir Ağul yurttağı berde katılan ciyip şu dinli hakkından bizde söylemeye suyabiz. Nige haligi zamanla ahir zamanla yavuluk baylasa Vahabisti bayta, pelen işetse Vahabisti bayta, olsun şahitka, busu olup pelenini baytıp adamların arasına türlü lakır, raznaglasya söz yürüle. Bizge bugün şuna gelgen Duhovnoy Upravlenya'dan ay Adil Prasvişinya'dan Şulay davat yürütegen katıllar, ay katıllığa özlege adenle, erke el soğulmayla arağa, katıllığa özlege yalnız adenle nasihatlar etip yürüyen, bizge katıllar gelgen. Allah-u Teala razı olsun bulağa ya Allah, bizge Allah virüsü bunlar anlatacak, söyleyecek, mevletleri okuyacak, nasihatlar edecek, şundan asrakma bireki bizge de paydalanmaya Allah-u Teala tavfik versin ya Allah. Hele özler, bizi aytacak her kim özlerine kimler kendine özür pristav edecekler. La havle ve la kuvvete ile billah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu ve cemii sestri. Хвала Всевышнему Аллаху, который сделал нас мусульманами, сделал нас из уммата Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям. Также благословение и приветствие нашему пророку Мухаммаду, саллиллаху алейхи вассалям, которого Всевышний Аллах отправил учителем для всех людей. Также его семье и сподвижникам, которые являются светилами на нашем пути. Если мы будем следовать по этому пути, инша Аллах, мы окажемся в раю Наим, на правильном пути. Во-первых, уважаемые сестры, поздравляю всех с наступившим месяцем Раджаб, также с последующим Шахбан и Рамадан. Есть хадис пророка, саллиллаху алейхи ва саллям, в котором говорится, в Раджабе посеешь, В Шабане поливаешь, а в месяце Рамазан уже соберешь урожай. А если мы не будем посеять в Раджабе, в Шабане поливать тоже будет нечего, в Рамазане собирать тоже будет нечего. Дай Аллах Тааля нам тавфик провести эти месяцы так, чтобы нам и был доволен Всевышний Аллах. И еще, уважаемые сестры, жаль, что мы не знаем кумыкский язык, но есть надежда, что вы поймете русский тоже. Потому что мусульмане понимают друг друга даже с одного взгляда, с одного слова, на каком бы языке ни был произнесен эти слова, если у всех на сердце чистое намерение ради Всевышнего Аллаха. Уважаемые сестры, один хороший маджлис смывает тысячи и тысячи грехи плохих маджлисов. Это хадис. То есть плохие маджлисы, это значит, если даже две женщины говорят о ненужном, не касающемся их, сплетничают, вот это уже называется маджлисом.
Условием для маджлиса не является, чтобы собралось столько людей. Если двое расскажут о ненужном, будут разговаривать, это уже плохой маджлис. Плохие маджлисы у нас у женщин, к сожалению, получается больше. Поэтому сегодняшний маджлис, инша Аллах, будет кафаратом от плохих наших маджлисов. И будем стараться, чтобы дальше у нас не было таких плохих маджлисов. И еще, уважаемые сестры, есть хадис пророка, саллиллаху алейхи вассалям, вы любите друг друга и выражайте эту любовь. Особенно в этих месяцах выражать эту любовь нам очень хорошо, желательно. Не хватает в сердце любить человека или ненавидеть, то есть ненависти нету в сердце, но этого не хватает. Надо выражать эту любовь тоже. Поэтому, уважаемые сестры, мы вас всех любим ради Всевышнего Аллаха, инша Аллах, и тех, которых здесь нету тоже, всех мусульман, потому что в Коране сказано, уверовавшие люди, вы братья друг другу, значит и сестры. Вот так сказал нам Всевышний Аллах. И умма Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям, это как одно тело, если болит даже мизинец, у нас плохо чувствует сердце, все тело. Мы не можем спать, мы не можем кушать. То есть от мизинца у нас все тело болит. Вот так и мы должны быть уммат Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям. Если одному человеку плохо, нам всем должно быть плохо. Плохо мы должны сочувствовать. А если одному из нас хорошо, нам всем тоже должно быть хорошо. Мы должны радоваться, что кому-то из нас хорошо. И есть еще хадис пророка, саллиллаху алейхи вассалям, если встретятся два раба Аллаха, любя друг друга ради Всевышнего Аллаха, то они не расстанутся, кроме как смывая все грехи. Вот сегодня мы уверены, что мы попадаем под этот хадис. Почему? Потому что мы приехали оттуда только ради Всевышнего Аллаха. У нас другой цели нету. Наша цель – преподнести ислам так, какой она есть. Религия, ислам – это религия дружбы, мира, любви, взаимопонимания, взаимоуважения. Вот только это наша цель – преподнести это таким, каким является наша религия. И нас встречат, вы тоже пришли ради Всевышнего Аллаха. Вы прекрасно знаете, что у нас ничего вам раздавать не бывает, никакие там должности вам давать у нас не бывает, грамота там, дипломы какие-то у нас не бывают. Вы тоже пришли именно слушать вот это изречение Корана, аяты Корана, хадисы пророка, саллиллаху алейхи вассалям, и вот то, что нам говорят алимы, шейхи, хорошие люди. И вот мы получаемся, что обе мы встретились ради Всевышнего Аллаха и любят друг друга. А если вы спросите, откуда ты знаешь, любим мы вас или нет, я знаю это. Почему? Потому что любовь не бывает односторонней. Любовь бывает и ответной. Раз мы любим всех мусульман, значит, они нас тоже любят. Иншаллах. И мы выйдем отсюда, как новорожденные, смывая все грехи. Один мусульманин, который жил в одном селении, отправился в другое селение навестить другого своего брата по вере. Всевышний Аллах знает все, Он все слышащий. То, что у нас в сердце, какие наши мысли, это все видит, знает Всевышний Аллах. Он узнал, какое намерение у этого человека, то есть ради Аллаха, любя другого брата, собирается навестить его, и Всевышний Аллах отправил ангела в виде человека, в образе человека, стоят на его пути.
Когда подошел тот человек, ангел говорит: «Счастливого пути, куда собирался?» Он говорит: «Я иду навестить своего брата по вере в соседнее селение». Ангел спрашивает: «А что тебе нужно от него? Или он должен? Или по какой причине ты идешь к нему?» Он говорит: «У меня нет никакой нужды, и он ничего не должен. Я иду, любя его, ради Аллаха навестить его». И тогда ангел говорит: «Я тоже ангел. Всевышний Аллах отправил меня стоять на твоем пути и сказать тебе, что Он любит тебя. То есть Всевышний Аллах любит тебя за то, что ты любишь вот этого брата по вере ради Всевышнего Аллаха. И пусть Аллах Та'аля делает наш приезд ради Всевышнего Аллаха и ваша встреча ради Всевышнего Аллаха. И мы встретились здесь, любя друг друга ради Всевышнего Аллаха. Иншаллах, Аллах Та'аля смоет все наши грехи». Уважаемые сестры, вот если даже раньше не нуждались в женских мажлисах, сейчас это ахир замана, везде смута, везде раздор, везде зависть, ненависть друг к другу появляется. А это у нас, у мусульман, не должно быть. Сейчас вот больше всего нуждаются в таких мажлисах, чтобы укрепить наш иман. Если у жены есть иман, у мужа тоже будет это, иншаллах. Если у мамы есть иман, у детей тоже будет. Человек выдает все, что у него внутри. Поэтому нам необходимо укрепить иман, чтобы у нас была любовь, дружба, и чтобы у нас было взаимопонимание. Иншаллах, этот мажлис послужит и этому. Вести мажлис в дальнейшем будет более молодая. Старые должны всегда уступать молодым. Меня зовут Айшат, я с Гумбетовского района, живу в городе Махачкала и работаю в Духовном управлении мусульман Дагестана в отделе просвещения. Эти девочки тоже, которые учились, закончили или учатся в Дагестанском исламском университете, у них есть еще светское образование, но они выбрали путь ислама. И пусть другие молодые тоже следуют их примеру, потому что Аллах Та'аля в Коране говорит: «Бисмиллахи ррахмани ррахим. Ма халактуль инса валь джинна илля лиа'будуни». Садакаллаху лазим. «Я не создал ни джинов, ни людей, кроме как для поклонения мне», говорит он в Коране. И если вы боитесь, что если всегда будут поклоняться и заниматься религией, поклонением, то как кушать, как одеваться? Это Всевышний Аллах взял на себя. Если соблюдать все нормы шариата и чуть-чуть заниматься мирским, Аллах Та'аля мирское дает очень много. Это значит благодать. Чтобы у нас в доме самих был благодать, нам надо следовать шариату. Дай Аллаху Та'аля нам тавфик следовать пути Корана и Сунны. А это Месиду, она будет вести мажлис. Другая — это Хадиджа, она тоже врач. А это закончила Месиду, закончила политехнический университет, она закончила медакадемию. И вот ахиратское не мешает мирскому. Они могут заниматься мирским и, конечно, делать дават. То есть каждый человек на своем месте, не мешая мирскому, может поклоняться и может делать дават. Если наши руки, ноги, наше тело занято мирским, если дома мы готовим, убираем, но наш язык и сердце же свободны, вот это Аллах Та'аля создал для его упоминания. Мы всегда должны упоминать Всевышнего Аллаха. Слово передам Месиду. А'удзу биллахи минаш-шайтанир-раджим.
بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العلي العظيم. Ассаляму алейкум, дорогие сестры, я рада вас приветствовать. Как вы уже знаете, меня уже представили, меня зовут Меседо. И я хотела вам рассказать такую историю из жизни праведных женщин, из жизни дочери посланника Аллаха, алейхиссаляту вассалям. Фатима, радуаллаху анха, она говорит, Али рассказывает, он спрашивает у своего ученика, ее супруг, рассказать ли тебе историю о Фатиме. Фатима говорит, она молола зерна жерновами, и от этого у него появились костные мозоли на руках. Она таскала воду в кожаных бурдюках на себе, и от этого у нее появились следы на груди. От того, что она занимается домашней работой, ее одежда, говорит, запылилась и была грязной. И тогда он сказал Фатиме, своей жене, когда увидел, что ей так тяжело, она ведь была молодой девушкой, он сказал, может, ты попросишь у посланника Аллаха, алейхиссаляту вассаляма, кого-нибудь тебе в помощники, там привели военнопленных. Тогда эта дочь посланника Аллаха, алейхиссаляту вассаляма, пошла к своему отцу и увидела в окружении других людей, других мужчин. И так как она была стыдливой, она молча ушла оттуда. Посланник Аллаха, алейхиссаляту вассаляма, пошел когда к ней домой, он спросил у нее о причине ее визита, и тогда она тоже застеснялась попросить у посланника Аллаха какую-то помощь. Тогда ее муж Али рассказал о том, что у Фатимы, радиаллаху анха, от тяжелой домашней работы, то есть ей тяжело выполнять домашнюю работу. И тогда пророк, алейхиссаляту вассаляма, сказал ей, я научу тебя тому, что лучше. Говорится также еще о том, что она сказала, у нас была постель, которая была из овечьей шкуры. Ночью мы спали на ней, а утром из этой одежды, из этой шкуры давали верблюдам пищу. Кто-нибудь из нас в таком положении сейчас находится? Нет, не находится. Но посланник Аллаха, алейхиссаляту вассаляма, сказал ей, научу тебя тому, что лучше. Альхамду лилля, хвала Аллаху, 33 раза. Субхан Аллах, причист Аллах, свят Аллах, 33 раза. Аллаху Акбар. 33 раза. Аллах велик. Говори вот эти слова перед сном. И тогда она сказала, я довольна тем, чем доволен Аллах и посланник Мухаммад, алейхиссаляту вассалям. Я это к чему привела пример? К тому, что вот такие женщины, то есть посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, это был человек, который мог править этими людьми. То есть он мог быть самым богатым. И, конечно, он своей дочери мог предоставить 10 служанок и в таком положении содержать ее, что она могла бы ничего из этого не дотрагиваться до этого. Это я к тому говорю, что сейчас наши женщины, ну, наши девушки и мы сами, мы же тоже из этого числа ленимся, говорим, то есть нам помощь нужна бывает, жалуемся, укоряем мужа, что мы делаем какую-то работу, либо мы недовольны тем, что нам приходится это делать. Что мы посмотрели на тех женщин, которые делали такую работу и которые были довольны тем, что они делают. Еще хотела рассказать про намерение немножко. Если, говорит, женщина делает домашнюю работу, то, что она стирает дома, готовит, следит за детьми, ей это записывается как садака. Вы можете поверить? Нам казалось, что это такая работа, которую мы каждый день, и что это наша обязанность. Но женщине за это записывается милостыня. И если у женщины есть что-то, откуда она получает материальную какую-то прибыль, и она это расходует на свою семью, ей тоже записывается как садака. В то время как муж, он должен обеспечивать, а жене записывается как садака. Еще есть такая, вот из обязательств жены, говорит, посланник Аллаха, алейхиссаляту вассаляма, спросили, что является лучшим в этом мире? И посланник Аллаха, алейхиссаляту вассаляма, ответил, что лучшим из того, что можно получить в этом мире, является праведная жена. И когда у него спросили, какая это
праведная жена, какая наилучшая жена? Он вот так ответил. Та, которая радует супруга, когда он смотрит на нее, повинуется ему, когда он повелевает ей что-нибудь, и не противоречит мужу, если ему что-то не нравится в ней самой или в том, что касается его имущества. Праведная жена, эта женщина, посланник Аллаха, алейхиссаляту вассаляма, сказал, та женщина, которая выполняет 5 обязательных намазов, та женщина, которая соблюдает пост месяц Рамазан, та женщина, которая закрывает свое тело от чужих мужчин и бережет свою честь, и та, которая покорна, послушна своему мужу, войдет в рай через любые врата. Например, такого хадиса что относительно мужчинам нету. Не сказано, вот если ты будешь вот это делать, там в своей семье хорошо обращаться, вот у такого легкой дороги, как женщинам, нету. Для мужчин очень тяжело рай заработать. Например, в судный день. Вот некоторые женщины говорят, это в исламе так тяжело, женщину в исламе притесняют, она должна все время слушаться, у нее никаких прав тоже нету. Ну, в таком виде представляют. Но это те представляют, которые не знают ислама. У женщин очень много прав. То, что, например, мусульманка не должна сама себя обеспечивать, что муж должен за нее отвечать. В судный день Всевышний Аллах спросит только за то, как вы относились, если родители к родителям, если муж к мужу, как вы соблюдали свой намаз, как вы закрывали свое тело, постель, вот эти фарзы, как вы делали. У мужа еще спросят, как он следил ли он за тем, чтобы вы выполняете фарзы. Учит ли он вас тому, что вы не знаете из шариата? Обеспечивает ли он вас? Не обижает ли он вас? Вот все эти вопросы ему еще дополнительно предстоит ответить. Нам же нет. Чтобы попасть в рай, вот коротко я перечислю обязанности жены. Прежде всего, мусульманка должна предпочитать права мужа своим правам. И пророк, алейхиссаляту вассаляму, ответил, также говорил, была такая история, когда сподвижники пришли к пророку Мухаммаду и говорят, мы, говорит, видим королей, вельмож, разных таких высокопоставленных людей, и видим, что их подданные поклоняются им. То есть кланяются им, приветствуют их. Но ты, говорит, больше достоин, чем эти люди, чтобы тебе поклонились. Он сказал, нет. Если бы я мог кому-то повелеть сделать сужда, то есть поклониться другому человеку, я повелел бы, чтобы жена поклонилась своему мужу. Настолько велика ее обязанность перед ним. Потому что в судный день ему придется за все отвечать. За все, что делают женщины. Также жена не должна отказывать на просьбу мужа. Говорится в хадисе пророка, алейхиссаляту вассаляма, если муж приглашает свою жену, и она отказывает ему, то ангелы будут проклинать ее до утра, потому что он злится на нее. Вот эта обязанность жены является самой важной, потому что в основном именно вот это предопределяет счастье супругов. Если жена не соблюдает супружеские обязанности, и она игнорирует право мужа, да, вот его право на нее, это служит причиной развода, раздора в семье. Поэтому супруга должна быть, женщина должна быть стараться привлекательной, желанной и отзывчивой. Я вам такое письмо зачитаю с интернета, вчера скачала. Вот она пишет, одна женщина. «Я молодая женщина, неумудренная пока жизненным опытом, учительница начальных классов. У меня 2 детей. На одну очень важную вещь обратил внимание мой муж, когда однажды сказал, приехав из дальнего рейса. Как приятно возвращаться домой, где все чисто, где все вы, и ты, и дети такие спокойные и опрятные, и дома всегда вкусные запахи. У меня сразу исчезает вся усталость, как только перешагну порог. И как мне жаль своего напарника. Однажды зашел к нему с дороги, надо было помочь кое-что разгрузить. Весь дом вверх дном, дети грязные, в мокрых штанах, повсюду запах мочи, на столе грязная посуда и засохшие куски хлеба, жена непричесанная и в каких-то лохмотьях. А ведь он хорошо зарабатывает и все несет дом. Какое несчастье иметь такую жену». И слова мужа на меня сильно подействовали, пишет она. И я стала встречать его по-особому. Не только из дальних рейсов, но и ежедневно старалась сделать его приход маленьким праздником. Ругала себя. Почему я раньше этого не делала? Все время находились отговорки. Работа, дети, много забот. И не всегда время было приготовить что-то особенное, принарядиться, решить проблемы до его прихода. И она говорит, что муж с радостью возвращается к нам. А это самое главное. Здесь хочу на такой момент уделить внимание такому моменту, что мусульманке желательно при встрече не скрывать своей радости, нежно приветствовать своего супруга. Не знаю, или от того, что мы среди гор такие растем, неотесанных, таких величавых, грубых, может, от этого мы такие грубые. Даже если радуется она, что он пришел, она ворчать будет, если он еще что-то ласковое скажет. Не покажет она, что она его любит. Вот такие женщины у нас. Странно, но факт есть.
Желательно перед своим супругом одевать чистую, красивую одежду, духи использовать, что-то привлекательное, чтобы всегда он радовался, когда на вас смотрит. Не когда вы на улицу или в город на свадьбу едете украшать себя, а дома вот в таком самом зачуханном халате ходить. Это то, что есть у наших женщин. Это не подход ислама. Так делают западные женщины. Женщины, у которых нет семьи и которые не ценят семью. Главное которых выйти на улицу, быть красивыми, и внутри дома что происходит, они не следят, и за воспитанием своих детей они не следят. Не так мусульманка. Мусульманка, женщина-мусульманка, как она себя в доме будет вести, она подает пример своим подрастающим дочерям тоже. Когда, говорит, вы приветствуете своего мужа, встречаете, покажите свою радость, пусть он почувствует, что вы ждали его, даже если это был просто рабочий день. Начните с хороших новостей, откладывая неприятные новости на потом. Была одна такая праведная женщина, Ум Сулайм, мать сподвижника Анаса, радиаллаху анху. После смерти мужа она продолжала жить вдовой, она хотела посвятить всю свою жизнь воспитанию единственного сына. Мы знаем, что за это большое воздаяние от Аллаха, и не выходить замуж. Но по воле Аллаха она вышла за подвижника Абу Тальху, и она родила ему Абу Умайра, сына. Случилось так, что ребенок умер, младенец этот умер, в то время, когда не было отца его дома. Когда пришел ее муж домой, когда он еще не пришел, она искупала его, ребенка завернула в саван, положила в кроватку, искупалась сама, принарядилась и стала ждать мужа. Когда он пришел, он постился. Она накрыла ему на стол, поговорила с ним и не сказала ему еще о смерти ребенка. Они провели эту ночь вместе. Утром она проснулась и говорит: «Дорогой муж, как ты думаешь, если что-либо дали на хранение, нужно ли это возвращать? Насколько это обязательно?» Он говорит: «Конечно, конечно, это нужно возвращать. Если это не твоя личная вещь, это нужно вернуть ее хозяину». Она говорит: «Абу Умайр, он говорит, был аманатом, он добыл нам дан Аллахом, Аллах забрал его». Он удивился мудрости этой женщины. Посмотрите, как мудро она поступила. Эти тяжелые новости, уставшего с работы, с какого-то трудового дня, она не стала на него эти новости нагружать. Ведь он еще и постился и работал. Она оставила это, чтобы в лучшее время сказать. Он удивился и удивился ее мудрости и рассказал пророку Мухаммаду, алейхиссаляту вассаляму. И пророк Мухаммад потом сделал дуа. И потом, впоследствии, из-за этого дуа, из-за того, что посланник Аллаха благословил их эту ночь, у них родился сын Абдулла. И один сподвижник говорит: «Я дожил до того времени, пока у этого сына Абдуллы родилось еще 9 сыновей, и эти 9 сыновей стали знатоками Корана, хафизами стали». Это от того, что мудрость, проявленная женщиной, от сострадательности и мягкости к своему супругу. И посланник Аллаха, алейхиссаляту вассаляма, говорит, что каждый из вас является пастырем, и каждый из вас несет ответственность за свою паству. То есть женщина, она отвечает за то, что внутри дома, за воспитание детей, за имущество мужа. И говорится о том, что, вот я коротко еще скажу, что если женщина дает, например, милостыню из дома какую-то, ну если это соль, хлеб или что-то, что мужа разрешает, за это вознаграждение бывает и ей, и ему за то, что он заработал. Но если она вот отдает из дома то, чем он не будет доволен, то есть без его разрешения, то тогда ей записывается за это грех, а ему вознаграждение. Говорится о том, что женщина не должна выходить из дома без разрешения мужа. И еще нельзя проявлять высокомерие перед другими из-за красоты супруга или хвастаться богатством мужа, такое запрещено. Или насмехаться над ним из-за его некрасивой внешности или тяжелого материального состояния. Потому что та женщина, которая вредит своим языком, Всевышний Аллах накажет ее. И говорится также о том, что любая покойная женщина, муж, который доволен ею, войдет в рай. Больше ничего не нужно. Женщине, вот это самое важное, чтобы муж был ею доволен. Это не так уж и тяжело. Муалим Ташат рассказывал такую историю, чтобы вы поняли, что это легкая вещь. Одна женщина, говорит, пришла к одному человеку и сказала: «Напиши, говорит, мне такой талисман, чтобы у нас с мужем ладилась семейная жизнь». И он говорит: «Есть, говорит, такой талисман, но для этого, говорит, нужны волосы льва». И у них там, видимо, в лесу или в роще где-то жил лев. Каждый день она ходила на рынок, покупала мясо и ходила в этот лес подкармливать льва. Так она его приучила к себе, что он уже подходил к ней, ложился на ее колени и засыпал. Вот один момент она взяла, отрезала волосы, как только отрезала, побежала к нему. «Вот, говорит, я принесла эти волосы льва, сделай теперь сабаб». Он говорит: «О, говорит, опасная ты женщина. Если ты смогла льва приручить, ты мужа как не сможешь приручить? Если, говорит, готовить пищу, с готовой пищей ждать мужа, если его ласково встречать, то, что ему нравится говорить, разве мира в семье не будет?»
Будет, дорогие сестры. И вы знаете, то, как вы обращаетесь со своим мужем, как вы разговариваете с родственниками своими или его, вы показываете своим детям, какую они должны строить семью. Если вы сможете свою семью благополучно, хорошо построить, вы обеспечите этим самым счастье своих сыновей и дочерей тоже в семье. Пусть Всевышний Аллах поможет. И говоря о детях, работница Хаджат Ильмурзаева расскажет, как правильно и как важно воспитать детей в духе ислама. Ауду биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. Ассаляму алейкум, дорогие сестры. На самом деле, воспитание детей в исламе немаловажная тема. Почему? Потому что сейчас то, что буду говорить, наверное, больше касается молодого поколения. Почему? Потому что, к сожалению, взрослые женщины, которые уже матеря, а молодые, иншаллах, будущие матеря даже. И вот все мои наставления, они больше будут для молодых, как им все-таки воспитывать своих детей. Почему? Потому что взрослых детей уже перевоспитать тяжело в соответствии с моими инструкциями сейчас, которые я буду давать. Но все равно будет полезно, вы к своим дочерям тоже, и кого здесь нету, иншаллах, давайте такие советы. Потому что пророк, алейхиссаляту ассалям, который, конечно же, был неподражаем и... конечно же, был прекрасен во всех своих проявлениях, оставил нам самые яркие примеры, да? И какое слово применительно по отношению к детям? Одно слово – любовь. Через любовь пророк, алейхиссаляту вассалям, разговаривал с детьми. Через любовь он выражал каждое свое движение, действие, которое направлялось по отношению к детям. И такие удивительные и вообще великолепные по своей значимости слова он подбирал, когда разговаривал с детьми. Он называл их как? Он говорил, дети, говорит, это услада наших сердец, это свет моих очей, он их называл. И однажды, когда на своих благословенных плечах, все, наверное, знают, да, любимые внуки пророка Хасана и Хусейна, наверное, все слышали, говорит, катал он на своих, говорит, плечах, он о любви говорил им такими словами, сравнивая их с цветами. Он говорил, вы, говорит, два базилика моей души, аромат которых я вдыхаю, говорит, и которых я целую на этом свете. Можно задуматься каждой женщине, часто ли она вот такие слова подбирает по отношению к своим детям даже. Великолепный тоже пример для нас в истории Аиши радиаллаху анха, которая рассказывает, что к пророку, алейхиссаляту ассалям, пришел один бедуин однажды и говорит, о пророк, ты, говорит, всегда целуешь своих детей, своих внуков, говорит, мы никогда их не целуем. На что пророк, алейхиссаляту ассалям, ему отвечает, а что же, говорит, я могу поделать, если Всевышний Аллах лишил ваши сердца милости и любви? Вот мы должны каждый заглянуть теперь в свое сердце и посмотреть, насколько эта любовь у нас и милость в нашем сердце тоже присутствует. Однажды к праведному халифу Умару радиаллаху анху пришел один отец и стал жаловаться на своего сына, говоря, что мой сын меня не слушается, мой сын оговаривается со мной, в общем, мой сын не выполняет, говорит, обязанности передо мной. Тогда Умар сказал, приведите ко мне этого юношу, говорит. И когда его привели, Умар стал строго очень делать ему насихат, наставление, говорить, такие-то у тебя обязанности перед твоим отцом, говорит, почему ты так-то себя ведешь? На что юноша говорит, о, Амируль Муминин, говорит, а что, у моего отца нету передо мной обязанностей? Умар удивленно говорит, конечно же есть, говорит. Первое, что твой отец должен сделать, это когда он намерился жениться, говорит, вознамерился, он должен для себя выбрать благочестивую женщину, жену. Для чего? Для того, чтобы она стала такой... именно достойной матерью даже, которая сможет воспитать в норме шариата, ислама будущих вот именно его детей. Второе, что он должен сделать, говорит, это он должен дать благородное имя своему сыну, своему ребенку. И третье, он должен обучить тебя, говорит, нормам Корана, то есть воспитать дух ислама. Тогда этот сын говорит, о, Умар, говорит, ни одно из перечисленных тобой условий мой отец, говорит, не выполнил. Потому что моя мать – это чернокожая рабыня, он сказал. Мое имя – это Джуал, которое переводится как черный таракан. В одних ривайатах говорится, в других ривайатах говорится, как чернокожий урод. И отец говорит, ни одной буквы из Корана меня не обучил, говорит, я ничего из этого не слышал. Тогда Умар, обращаясь к отцу, сказал, это ты его испортил. Это ты, говорит, проявил к нему неуважение задолго до того, как у него появилась возможность ответить тебе тем же. Поэтому здесь тоже нам насихат, наставление такое, что больше к мужчинам может относиться, но и к женщинам тоже. Воспитывать детей необходимо задолго до того, как они еще появились на этот свет. Выбором благочестивой матери, правильно? И, естественно, собственным примером тоже. Свои души в первую очередь тоже нужно очищать, ведь мы все знаем, что лучшее воспитание – это собственный пример, правильно? Поэтому, если мы сами не будем соответствовать тем критериям, тем нормам, которые мы предъявляем к нашим детям, от этого результата никакого не будет, и наши слова они не воспримут просто.
Есть такие замечательные хадисы, в которых говорится о воспитании. В одном из них говорится, что каждодневное воспитание наших детей намного дороже и лучше вознаграждаемее, чем каждодневная раздача, говорит садака, говорит беднякам. В другом хадисе говорится, что нет лучшего подарка от родителей детям, чем воспитание. Хотелось бы отметить еще, что дети, они всегда ждут от взрослых похвалы. Это такие вот тонкие создания, которые вот что-то хорошее они сделали, или если вы им повелевали, и они послушались, обязательно хвалите этих детей, потому что они на эту похвалу и на это добро, они отвечают в последующем тоже своим хорошим нравом. Но мы, конечно, говорим «любите», «хвалите» и так далее, но нужно и, конечно же, когда они нас ослушаются, нужно же их останавливать тоже, правильно? Нужно им воспрепятствовать в этом. Но вопрос в том, как воспрепятствовать, как все-таки их останавливать в их дурном поведении. На этот вот случай тоже счет есть одна история. Когда, говорит, в Медине однажды был сезон сбора урожая фиников, и в дом пророка, алейхиссалату вассалям, принесли то ли два таза, то ли два мешка с финиками. И вокруг пророка, говорит, алейхиссалату вассалям, бегают опять-таки его два любимых внука, Хасан и Хусейн, и подбегает Хасан к этому одному из мешков и хватает финик и хотел съесть его. И когда, говорит, он поднес этот финик ко рту, его взгляд сталкивается со взглядом его дедушки, говорит. И этот дедушка, пророк, алейхиссалату вассалям, смотрит на своего внука, ну вот как я сейчас на сестру смотрю, это был просто взгляд, не хмурый, не сердитый, простой вот такой взгляд. И тогда Хасан выпускает финик из рук и ставит его обратно в мешок, не ест. И тогда пророк, алейхиссалату вассалям, говорит ему: «О, Хасан, говорит, неужели ты не знаешь, что семья пророка, алейхиссалату вассалям, говорит, не кушает садака?» Понимаете, да, одним взглядом этот ребенок понял, что он сделал что-то не так. Почему? Потому что пророк, алейхиссалату вассалям, всегда смотрел с любовью на детей, всегда выражал, говорится даже, что он говорит, когда с маленькими детьми разговаривал, немножечко наклонялся, чтобы они видели его благословенное лицо, и всегда, говорит, улыбка не покидала его лицо. И теперь, когда немножечко иначе посмотрел пророк на своего внука, этот маленький ребенок, казалось бы, да, 3-4 года, понимает, что он что-то не так делает. Почему это не будет у нас работать, расскажу сейчас. Потому что мы, когда наши дети ослушаются, что делаем в первую очередь? В лучшем случае мы начинаем ругаться, конечно же, говоря там: «Ах, ты там такой-сякой», сейчас слова даже не буду применять, да, «что ты делаешь?» Сразу кричим, там подзатыльник, пятое, десятое, и начинается даже. И теперь давайте мы вспомним про пример пророка и попробуем взглядом даже сказать нашему ребенку, что он что-то не так делает, и смотрим на него. Ребенок будет воспринимать? Нет, конечно. Он подумает: «Ну что ты, мама, смотришь, да? Ну смотришь и смотришь». Почему? Потому что раньше кричала, а теперь смотришь. То есть эффекта никакого не будет. Поэтому у кого дети, иншалла, в будущем будут, вы начинайте все свое воспитание через любовь, через улыбку и через все светлое, а потом даже ваш вот такой неулыбчивый взгляд, простой, казалось бы, да, он будет иметь, конечно же, огромный эффект. В достоверном хадисе, переданном муслимом от Абу Хурайры, говорится, что когда человек покидает этот свет, говорит, книга его деяний, она закрывается. Кроме трех случаев. Первое – это нескончаемая садака, говорит. То есть что? Постройка мечетей, дорог, да, ремонт мостов, проведение воды и так далее. Это то, что приносит пользу людям, окружающим и после смерти этого человека. Второе – это, говорит, полезные знания, такое, как написание книг и так далее. И тоже то, что приносит людям пользу после смерти этого человека, который сделал это. И третье – это благочестивые, говорит, дети, которых ты воспитал в духе ислама, которые делают за тебя дуа после твоей смерти и просят прощения твоих грехов. Вот. Это тоже является причиной того, что книга, в которую записываются наши благие деяния, будет пополняться благими деяниями и после нашей смерти, если мы так будем воспитывать наших детей. Если этому не следовать, мы все знаем, что дети – это аманат, да, доверенный нам Всевышним. И за этот аманат все, что доверил нам Всевышний, начиная от нашего здоровья, детей, семей, за все будет спрос. И если не воспитывать их в духе Корана и ислама, конечно же, эти дети могут стать горем для нас на этом свете и горем на том свете. Потому что в хадисе посланника Аллаха рассказывается, что наказанием, говорит, матери, которая не обучила своего ребенка намазу до совершеннолетия, будет это избиение раскаленными цепями адскими, говорит. Поэтому мы, каждая женщина, конечно же, должна этого остерегаться и опасаться, и заранее, да, это все предусматривать. Известный величайший толкователь Корана Исмаиль Хакки в своем толковании пишет, что в судный день каждый человек в первую очередь будет спрошен за свою семью. И когда, говорит, предстанут родители перед Всевышним Аллахом, приходят дети,
которые говорят о Всевышней, спроси с них сполна, говорит, спроси с них сполна за то, чему они нас не научили, за то, что они не кормили нас халалом, говорит, и за то, что они нас не научили исламской этике. И тогда Всевышний Аллах разрешает этим детям забирать благие деяния своих родителей. И так продолжается, говорит, до тех пор, пока эти родители остаются просто ни с чем. Ну, не дай Аллах, конечно, чтобы мы из их категории были. Я вам тоже этого желаю, и себе в первую очередь. Всевышний Аллах, хотелось бы напоследок сказать, что в Коране, обращаясь к мусульманам, говорит: «О те, которые уверовали, вы берегите себя и свои семьи от огня ада, топливом для которого служат камни и люди». Вот чтобы в таком плачевном положении не оказаться, да, я желаю, конечно же, всем... В первую очередь нужно себе даже получить эти исламские знания, чтобы правильные исламские знания дать своим детям тоже. Я желаю, чтобы наши дети, как говорил пророк, алейхиссалату вассалям, прекрасными своими словами, стали усладой наших сердец, светом наших очей, и чтобы они стали причиной того, что книга благих деяний наша и будет пополняться и после нашей смерти тоже. الحمد لله رب العالمين السلام عليكم أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا نبي الله محمد يا شفيع الله يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا نبي الله محمد يا شفيع الله Аллахумма салли ва саллим ва барик. Я поговорю с вами об уважении. Хасан Хильми Афанди Кудиса сиру, это шейх из Дагестана, в своей книге «Хуласату адаб» пишет: «Никто не поднимается на высоту, кроме как соблюдая адаб, и никто не падает на самую низшую степень, кроме как оставив адаб, соблюдение адаба». Поэтому ни у кого никто не достигает никакой цели, кроме как соблюдая адаб. Адаб к чему? Кому? Адаб ко Всевышнему Аллаху. Не хватает сказать, что мы любим Всевышнего Аллаха, Он наш Господь, мы должны следовать за Его повелениями и остерегаться от того, что Он сказал, это запретное, это нельзя. Не хватает сказать, что мы любим и уважаем пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям, мы из его уммата, надо соблюдать его суннат, надо следовать за его суннатом. А если мы скажем, что мы соблюдаем, мы следуем, тогда вот проверим. Каждое подумайте сейчас мысленно дома, как вы ставите обувь? В сторону, смотря в сторону кыбля, или же так, как будет красиво в доме. Мы выбираем красоту в доме и не думаем о кыбле. Посуда, скажем, если зайдешь кому-нибудь, и там совсем напротив поставлена, например, красивая там ваза или кувшин там. И если спросить у них, почему вот так поставили, почему она не смотрит в сторону кыбля, они говорят, если поставить в сторону кыбля, то самый красивый цветок повернется к стене. И этот цветок не увидят люди. То есть люди не увидят, какая красивая посуда у нас в доме. Посмотрите, мы обращаем внимание на мирское, но не обращаем внимание на сунну пророка, саллиллаху алейхи ва саллям. И
Любовью к пророку является соблюдение сунны. Дай Аллаху Тааля нам тафик соблюдать сунну пророка, саллиллаху алейхи ва саллям. Не хватает сказать, что я люблю своего брата или сестры по вере. Надо и любить. Как любить? Не сплетничать за ней, не завидовать. Выражать эту любовь при встрече, то есть дать салам, спросить, как здоровье, как чувствуешь, как дома, как дети. Вот, вот это есть выражение любви. Еще выражением любви к своей сестре и брату является делать дуа для них. Просить у Всевышнего Аллаха всего хорошего для наших сестер, мусульман. Дуа мусульманина другому мусульманину принимается Всевышним Аллахом. И не хватает сказать, что мы любим родителей, надо их уважать. Когда живы родители, мы им не говорим, или редко кто может сказать, что я вас люблю, что бы я делала без вас. Спасибо за то, что вы воспитывали меня. Такое мы не говорим. Но когда они умирают, тогда мы плачем. Ой, мой любимый папа, моя любимая мама. Тогда они этого не слышат, и нет пользы от этого. Поэтому, уважаемые сестры, уважайте родителей, пока они живы. Всевышний Аллах в Коране в нескольких аятах сказал нам, чтобы мы уважали своих родителей. И Он говорит, если у вас живы родители или один из них, вы не говорите им «уф». Что это означает? Значит, даже две буквы «уф», когда они много разговаривают, одно и то же повторяют. В старости они могут, например, не различать грязные и чистые. Они любят выходить на улицу, им не хватает внимания дома. И это они рассказывают другим, что на них не обращают внимания и другое. И дети не хотят, чтобы родители выходили, чтобы они рассказали другим, какое внимание их окружает. Или же старые родители могут быть грязными, потому что дети обращают на них мало внимания. И дети не хотят, чтобы они выходили такими грязными, чтобы их не видели другие люди. И в Коране говорится, особенно уважайте матерей. Она тебя родила, она тебя несла в чреве очень трудно, и она родила тебя очень трудно. Поэтому мы должны уважать родителей, особенно матерей. Когда к пророку, саллиллаху алейхи ва саллям, подошел один человек и спрашивает, что приближает ко Всевышнему Аллаху того человека, который хочет приближаться к нему? Он говорит, ну, кого уважать? Спрашивает. Он говорит, мать. Еще раз спрашивает. Он говорит, мать. Третий раз спрашивает. Тоже говорит, мать. А четвертый раз, когда спрашивает, он говорит, отец. Вот видите, уважаемые сестры, три раза говорит, мать, а только четвертый раз отец. Потому что отец с таким трудом не заботится о своих детях. Отец как гость для семьи, и воспитание, и остальное все, когда дети болеют, когда детям плохо, это все переживает вместе с ними мать. И воспитание на детей тоже в основном падает на мать. Если мать с иманом, дети тоже вырастут с иманом. Если жена с иманом, у мужа тоже появится, иншаллах, иман, даже если не было у него это. Уважаемые сестры, есть хадис пророка, саллиллаху алейхи ва саллям, довольство Аллаха, довольство родителей. И еще хадис есть, рай находится под ногами ваших матерей. Это не прямой смысл, что под ногами находится. Это значит, если вы будете уважать их матери, значит, вы получите рай. Мать является дверью в рай. Когда она умирает, эта дверь в рай закрывается. И этим мы должны воспользоваться, пока она жива.
Один сын пишет, что я думал, говорит, что я с адабом отношусь к своей матери. Один день она попросила меня идти с ней на базар, покупать ей одежду. Я, говорит, вообще не любил ходить по базарам. И когда ходил, и когда нужно было, говорит, купить что-то, я сразу зашел, первое, что попало, покупал и вышел. А мама, говорит, ходила по целому базару, выбирала, и он не понимает, для чего она так ходила, для чего выбирала, чтобы сэкономить хотя бы рубль для детей. Мамы не любят на себя израсходовать, они хотят экономить для детей. И вот так мы ходили по базару, она одно примеряла, другое примеряла. И когда она наконец-то зашла в примерочную померить один костюм или платье там, я про себя думал, если она это тоже не будет купить, я ей скажу: мама, я больше с тобой не пойду, я иду домой, выбирай сама, мне уже надоело. Вот так он был готов сказать ей. А она зовет его туда, в примерочную, и говорит: сынок мой, я не могу застегнуть эту пуговицу, помоги мне. Я смотрю на мамины руки. Они пальцы искривели, они дрожат, они не могут застегнуть пуговицу. И я думаю, куда я смотрел, когда вот так постарела моя мама? Она постарела, заботясь обо мне. Вот эти руки, которые сейчас дрожат, вот они же меня пеленали, они же дали мне кушать, они же меня поставили в люльку, они же качали меня, они же носили меня на руках. Подумала, я куда смотрел, когда она так постарела? Это все же она преждевременно постарела, заботясь о мне, обо мне. Подумала я, и она говорит: сынок, ты тоже не можешь застегнуть? И я сразу застегнул и делал шукру Всевышнему Аллаху, что вот те слова, которые я был выговаривать маме, не говорил. И понял это. И я готов был не то что целый день, целую жизнь ходить с ней по базарам. Вот дай Аллаху Тааля нам тавфик, чтобы даже не видя такие случаи, это же не со всеми случаются, не видя даже вот такие случаи, такие причины уважать мать, ради Всевышнего Аллаха уважать ту, которая дала нам жизнь и которая готова даст свою жизнь за детей. В наше время что бывает? Мать всегда ходит по детям. Она навещает их, пока ходить может. А дети даже не думают навестить ее, потому что у них свой дом, своя семья, свои дети, а мать уже становится на втором плане. Вот это нельзя, уважаемые сестры. Тогда нами не будет доволен Всевышний Аллах. Но Всевышний Аллах так милостлив к своим рабам и сделал нам такое, что даже после смерти мы можем обрадовать их, и Аллах Тааля может делать нас такими, как будто нами были довольны родители. Как это? Это значит читать за них Коран, ходить, посещать их могилы, просить у Всевышнего Аллаха прощать им грехи, прощать наши свои грехи, дружить с теми людьми, которых любили наши родители, дружить с теми, с кем дружили наши родители, претворять в жизнь их намерения, их планы, если у них не получилось, например, если родители хотели отдавать что-то для медресе, для мечети, для сирот, для мутахалиму, но они умерли, не оставлять это для себя, не скупеть, чтобы родители были довольны, вот это делать так, как они хотели. Это есть шанс, если родители умерли недовольными нами, или же мы не успели как должным образом проявлять к ним уважение.
И когда наш пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи ва саллям, получал откровение от Всевышнего Аллаха, аяты Корана, он это сразу же доносил до людей. И когда в Медине он был, были ниспосланы аяты об уважении родителей, матери. И один молодой человек подошел к пророку Мухаммаду, саллиллаху алейхи ва саллям, и рассказал свою историю. Он говорит: у меня есть больная мать, она сильно хотела совершить хадж. Я нес ее на своей спине и отправился в Мекку. Кто был на хаджи, знает, какое расстояние это из Медины в Мекку. 450 километров под палящим солнцем, пешком с матерью на спине. А когда мы едем даже на автобусе, некоторые жалуются, почему здесь нет лежачих мест, как мы будем сидя ехать в Мекку. Если там кондиционера нету, тоже жалуемся, почему нас посадили такой автобус, где нету кондиционера, то есть мы находим сотни причин, и нам не бывает комфорта. А вот этот молодой человек с матерью на спине отправился в Мекку. Он совершил там хадж, умра, и со спины он поставил, снял свою мат только для омовения. Только совершит омовение. И сразу нес ее на спине. Он вот так возвратился в Медину, с матерью на спине, и говорит пророку, саллиллаху алейхи ва саллям: о пророк, саллиллаху алейхи ва саллям, хотя бы сейчас я не отдал должное для своей матери, после этого хаджа хотя бы. Пророк, саллиллаху алейхи ва саллям, говорит: вот этим, то, что ты делал, то есть неся маму на спине, совершил хадж и умру пешком в Мекку и обратно в Медину, вот этим ты не искупил даже один толчок в утробе матери. Вот так сказал. Вот столько мы должны, уважаемые сестры, для своих родителей. И еще, что лежит на женщинах? На женщинах, уважаемые сестры, лежит ответственность за мир, дружбу в семье, среди родственников, среди других братьев, сестер, по вере. Вы хорошенько подумайте, вы видели когда-нибудь, что два брата, которые были в животе одной матери, когда-нибудь ругались? Нет, уважаемые сестры, они не ругаются. Только они ругаются в том случае, если ругаются их жены. Вот это тоже мы не должны делать. Наоборот, если они злятся друг на друга, жены должны помирить их. Жена, мы должны слушаться Всевышнего Аллаха и уважать своих мужей, как должны уважать и родители. Если мы будем уважать своих родителей, точно так нас будут уважать наши дети. Была одна семья, и сын привел домой своего старого отца. Жена тоже была с иманом, она тоже с радостью его приняла, и он жил у них в семье. С годами у него рука начала дрожать, и когда они кушали за столом, у него ложка издавала стук от тарелки, потому что рука дрожала. И жене начало это надоесть. И она хитро, тихо начала воздействовать на мужа, что ей надоел этот стук. И муж сделал для отца деревянную чашу и деревянную ложку. И отец кушал из этого. И вскоре вот тихий стук этого тоже надоело жене. Она опять начала: у меня аппетит пропадает, у меня что-то бывает, когда вот отец с нами кушает. И сын взял и отдельно в углу посадил своего отца. Потому что если так не делать, жена же не будет с ним хорошо относиться. Есть очень такие тонкости, которые жена может
вот, шантажировать мужа. Она может холоднее давать ему хинкал, если отца не посадит угол. А вовсе, не может, вовсе может не давать хинкал, кормит хлебом, который она будет купить из магазина. Она найдет способы, и он посадил его в углу. А внук Эхнисин очень любил дедушку. Он подходит к отцу и говорит: «Отец, знаешь, что сегодня я подумал? Когда наш дедушка умрет, вот эту тарелку и ложку деревянную я буду поставить в сундук». Отец говорит: «Зачем тебе это в сундук поставить?» Он говорит: «А когда ты постареешь, я новый, что ли, буду делать, чтобы тебе дать?» И в этот момент этот отец подумал, что действительно мой сын ко мне будет относиться так же, как я отношусь к своему отцу. И с этого дня он посадил за стол со всей семьей своего отца и дал ему вот эту ложку и тарелку нормальную, из которой сами кушают. Вот так, уважаемые сестры, мы никогда не должны забывать, что как мы относимся к нашим родителям, так же будут к нам относиться наши дети. Это раз. И как мы будем относиться, жены, к своим мужьям, вот так будут относиться наши девочки к своим мужьям. И как наши девочки будут уважать нас дома, вот так же они будут уважать родителей своего мужа. Уважаемые сестры, вот это все, вот это воспитание у нас же в руках. Даже если муж будет посадить его в углу, и если у жены есть иман, она скажет: «Ничего, муж, пусть он сядет с нами, он же старый, мы тоже состаримся». Если вот так жена скажет, муж этого делать не будет. Уважаемые сестры, вот говорите постоянно мужьям хорошее. Если муж придет домой вот в гневе, без настроения, жена же может настроение поднимать. Она скажет: «Муж, тебе зачем это, что на улице? У тебя же дома все хорошо. Вот я люблю тебя. Я не буду испортить тебе настроение. Вот рядом со мной ты тоже будешь в настроении». У женщин очень много тонкостей, которые они могут использовать, чтобы мужья были в настроении. Вот в одно селение приехала комиссия. Прежде чем это рассказать, я вам скажу, что все, что мы говорим, это взято из аятов Корана, из хадисов, из изречений шейху Алиму. Но иногда я использую то, что говорят в народе тоже. В арабском языке есть такая пословица: «Лисанул халки якулюл хакки», говорят. Это значит в переводе: «Язык людей говорят правду», то есть глаголит истину. А мы иногда это называем анекдотом. Но там тоже бывает какая-то часть, доля правды. Вот в одно селение, говорят, приехала комиссия, перед которым врат тоже не получается. Они сказали: «Завтра в вашем селении в центре будут поставлены два флажка. Под один флажок должны собираться мужчины, которые боятся своих жен, а под другой должны собираться мужья, которые не боятся своих жен. Раз нельзя врать тоже, утром пришли, посмотрели, все мужчины этого населенного пункта собрались под флажком, под которым должны были собираться мужья, которые боятся своих жен. Один мужчина стоял под флажком, который не боится жены. Ему говорят: «Таком большом населенном пункте один ты, что ли, не боишься жены?» Он говорит: «Утром мне жена сказала, чтобы я стоял именно под этим флажком». Вот подумайте, это, оказывается, совсем боялся жены. Даже правду сказать боялся. Вот в таком положении, уважаемые сестры, мы оставляем своих мужей. Ну, хотя мы этого не хотим говорить, но на самом деле это есть. Это значит не 100%, я говорю. Ну, хватает же, даже если 10%, если есть такие. 90%, если уважают, а 10% женщин, если не уважают, ну, обществу
это все, вот это 10% и видят. И говорят в Дагестане, жены не уважают мужей. Давайте все будем уважать, что вы сказали, в Дагестане так уважают мужей. И все, чтобы хотели жениться на дагестанках. За это есть вознаграждение для нас. Есть хадис пророка, саллиллаху алейхи вассалям. Если женщина будет соблюдать все фарзы, сохранить свой аврат от чужих мужчин, но авратом женщины является лицо и кисти рук. Остальное аврат у нас. Если это тоже будет она сохранять от чужих мужчин и покорна своему мужу, она войдет в рай. Ей скажут в судный день, войди в рай из любых ворот. А ворота в рай 8. Из любых ворот она войдет. А для мужчин же нету такого, как сказала Месиду. Для мужчин, ну, некоторые на таких мажлисах говорят, всегда говорят о том, что женщины должны уважать, жены должны быть покорными. А у мужей нету, что ли? У мужей очень много. Если бы вы знали, сколько обязанностей у мужей, даже из-за пожалел их, даже стали бы послушными. Вот столько обязанностей на них, уважаемые сестры. Но за их грехи мы не отвечаем. Мы отвечаем за себя. Вот фараон был кафир этот. Вот его жена была Асият, она была покорная ему, такому человеку, кафиру, она была покорная. Но она делала такое намерение: «О Аллах, я намереваюсь быть послушной своему мужу ради твоего довольства». И вот так она была послушна, чтобы ею был доволен Всевышний Аллах. Этот фараон убил Асият, она в раю, иншаллах, она в судный день будет женой нашего пророка Мухаммада, саллиллаху алейхи вассалям. И кто ради довольства Всевышнего Аллаха будет покорными, послушными своим мужьям, они встанут вместе с Асият. Посмотрите, уважаемые сестры, как легко нам заслужить рай. А когда есть мужья, им цену не знают. И каждая жена хочет вот, и думает, что она умнее него, что если ее не будет, этот дом разрушится, а если мужа не будет, ничего не будет. Ничего зависит, от мужа ничего не зависит. Вот так думают, когда есть муж. А от мужа, если другой пользы не будет, если он ничего не делает, пьет, курит, ну все равно, вот если корова не пришла со стада, туда хоть можно его отправить. Если дверь поломался, он же будет починить. Если одна дома осталась, боится, он же будет, чтобы ты не боялась. А у кого нет мужей, подумайте о них. Не заслужить рая у них нет возможности. Они должны еще многого делать. А за корой отправить тоже некого. Вот поэтому, уважаемые сестры, у кого есть мужья, уважайте их. А потом, когда его не станет, потом вы будете пожалеть, и потом вы узнаете цену своему мужу. А даже если он не умрет, другая может встретиться, которая знает цену мужчине, и уводит вашего мужа. Тогда тоже вы будете пожалеть это. Но если он попадет к хорошей жене, он больше не вернется. А если вы подумаете, что он не уйдет от вас, в Коране есть разрешение мужчинам жениться на четырех женах. А кто противостоит будет этому, это значит противостоит слову Аллаха. Никогда не подумайте, что это вы должны, вам можно делать. Нельзя этого делать. Это в Коране сказано. Вы женитесь на одной. А если вы сможете содержать, если есть возможность, женитесь на двух, на трех, на четырех. Вот он имеет право. А если вы думаете, что вам не повезло с мужем, так тоже не думайте, уважаемые сестры. Вот сейчас в хадисе пророка, саллиллаху алейхи вассалям, говорится, к концу света мужчин становится меньше, женщин становится больше. Вот сейчас почти 9, в среднем, почти 9 женщин против одного мужчины.
если вы не будете уважать своего мужа, 8 там ждут. И, конечно, он имеет право. Вот так, уважаемые сестры, все, что сказано в исламе, это пользу для нас. Всю пользу для нас. Если мы будем следовать, если мы будем делать все, как сказано в шариате, тогда, иншаллах, рахман, Аллах будет нами доволен и нам будет, иншаллах, нас отправит в рай. А кто не верит в это, кто думает, нет, этого от нас зависит, тогда пусть сам добивает 1 рубль, но он не сможет. Это все равно Аллах дает. Если вам нужна, если вам нужен дождь, но идет, не идет, тогда идите, поднимитесь на небо и оттуда возьмите дождь, если сможете. Вы посадили зерно, но если Аллаху Тааля не хочет этого, чтобы взрастало с земли, мы не сможем. Это все в руках Всевышнего Аллаха. Если бы у нас в руках было это, если бы не кадар Всевышнего Аллаха, то никто не хотел бы умереть. Так же, но умираем именно тогда, когда у нас какой-то план, какое-то желание, какая-то мечта, именно в такой момент смерть нас хватает. В хадисе Кудси говорится, я бна Адама, иннама халактука лиль ахирати, о сын Адама, поистине я сотворил тебя для того света. Ва уриду минка амаль аль ахира, и я хочу от тебя деяния для того света. Вот что говорит нам Всевышний Аллах. И Всевышний Аллах не смотрит на нашу одежду, на наше лицо, на наши дома, на наше имущество. Он смотрит только на наше сердце. Это сердце мы должны всегда держать в чистоте. Например, когда мы знаем, что к нам едут гости, мы дома уборку делаем, самую красивую посуду на стол вставляем, самые хорошие продукты покупаем. Вот когда ждем гостей. А Всевышний Аллах же наше сердце смотрит. А почему мы не должны держать в чистоте то место, куда смотрит наш Создатель? Для этого приведу пример. Одна семейная пара переехала в новый район, где не было знакомых, то есть не знали соседи друг друга еще. Одна женщина встает утром, смотрит через окно, видит, она соседка постирала, пока она спала. Соседка постирала и вешает белье на веревку. Она говорит своему мужу, а муж был с иманом, она говорит: «О, муж, посмотри, вот это наша новая соседка, оказывается, вообще не знает стирать. Она грязное белье вешает на веревку». А муж говорит, вообще не обратил внимания, и говорит: «Жена, зачем тебе это? Может, ей порошок плохой попался? Или, может, машина сломалась, стиральная машинка?» Но все равно у этой женщины в привычку вошло, каждый день, как только встает, она смотрит на соседку и говорит: опять она грязное белье вешает на веревку. Как у вас называется, не знаю, у аварцев хунжал называется, это как бы мешок, и спереди, и сзади бывает этот мешок. И говорят, это очень хорошая вещь, чтобы свои недостатки поставить на задней стороне, а чужие недостатки поставить на передней стороне. За это мы должны отвечать, когда мы видим чужие недостатки. И она, то, что она утром не встает и ничего, никакую работу не делает, эта женщина не видит, на это не обращает внимания. А та, которая стирает, она говорит, она стирать не знает. Один день встала, смотрит через окно и говорит мужу: «О, муж, посмотрите, сегодня наша соседка научилась стирать. Сегодня она вешает чистое белье». А муж говорит: «Жена, знаешь что? Сегодня я чуть пораньше встал и вымыл наше окно». Оказывается, каждый день она говорила, что соседка не знает стирать, смотря через свое грязное окно. И весь грязь, который был на ее окне, она видела на ее белье. Вот так, уважаемые сестры, вот это окно, через которое мы смотрим на мир, и наше сердце, через которое мы смотрим на людей, это одно и то же.
Если наше сердце нечистое, мы других тоже видим грязными. А если наше сердце чистое, то других тоже мы видим чистыми, хорошими, красивыми. Если, например, у нашей сестры 18 плохих черт характера, а 2 хороших, если сердце чистое, вот это 2 хороших деяния только мы видим, а 18 плохих мы не видим, потому что в нашем сердце нет грязи. А если, например, 18 хороших деяний, а 2 только плохих, если наше сердце грязное, вот это 18 хороших деяний мы не видим других, видим только 2 плохих. Поэтому, уважаемые сестры, постарайтесь очищать сердце. Ведь в Коране сказано, вы друг другу братья, ну и значит и сестры. Уважаемые сестры, умма Мухаммада, саллиллаху алейхи ва саллям, как одно тело. Если у нас болит мизинец, мы плачем. А когда слезы текут с глаз, мы рукой вытираем. Вот так связаны между собой и умма Мухаммада, саллиллаху алейхи ва саллям. Никакие течения, никакие нации, ислами, например, вообще нации нету. Есть нация мусульманин, мусульманка, и все, другой нации нету. Мы должны быть всегда ради Всевышнего Аллаха объединиться, ради Всевышнего Аллаха любить друг друга, ради Всевышнего Аллаха распространять эту любовь между собой, ради Всевышнего Аллаха мы должны примирять людей, а не разделять, уважаемые сестры. Вот только в таком случае мы получим вознаграждение. Особенно в эти 3 месяца, Раджаб, Шабан, Рамадан, постарайтесь, уважаемые сестры, помириться и примирять других. Шайтан мешает этому. Не слушайте шайтана. Уважаемые сестры, есть хадис пророка, саллиллаху алейхи ва саллям, если не разговаривать с сестрой или братом по вере более 3 дней без уважительной причины, ну, по мелочам, следуя наущениям Иблиса, этот человек может отделиться от уммата Мухаммада, саллиллаху алейхи ва саллям. Уважаемые сестры, кто первым будет давать салам, он получит больше вознаграждения. Кто первым будет подавать руку, он получит больше вознаграждения. Нам Иблис говорит, ты чем хуже нее, ты почему первой должна поздороваться? Подумайте, уважаемые сестры, мы должны слушаться шайтана или Всевышнего Аллаха и его пророка. Мы шайтана не должны слушаться. И не забывайте, уважаемые сестры, вот это шайтан, когда сам не сможет сбивать мужчин с истинного пути, он сбивает женщину и его отправляет к ним, чтобы его тоже сбивать. Давайте, уважаемые сестры, такими не будем, которых даже шайтан брезгает таких. Я приведу один пример. Раньше, в ранние времена, был один очень богобоязненный молодой человек, и шайтан старался вот сбивать его с истинного пути. Но не смог никак. И он подумал, давай я буду сбивать одну женщину и ее отправлю на него, на этого молодого человека. И шайтан обманул одну женщину и говорит, вот надо сбивать с правильного пути вот этого молодого парня. Если ты сможешь это делать, я дам тебе красные туфли. Она согласилась, и когда он отправился перед ее воротами поклоняться Всевышнему Аллаху, она выгнала цыплят своих и кричит, ой, убежали мои цыплята, давай, молодой человек, помоги мне их загнать. А это, он же богобоязненный, он загнал, помог ей, загнал их во двор, и она говорит, ой, я вижу, ты молодой человек, очень хороший, я такая женщина бедная, у меня больная дочь на верхнем этаже, на втором этаже. Я уверена, если ты сделаешь дуа, если ты прочтешь что-нибудь, дуа, мольба над ней, она выздоровеет. И ему стало жалко, он поднялся туда, зашел, и как только он зашел, эта женщина закрыла дверь на замок. И через замочную скважину она говорит, вот там молодая девушка, вот там в углу
маленький ребенок, на столе выпивка. Ты должен совершать один из этих трех грехов. Или прелюбодеяние с этой женщиной, или убивать младенца, или выпить. Он просит ее: пожалуйста, я боюсь Аллаха, я не такой человек, я не буду делать ни одно из них, выпусти меня. Она говорит: если ты не будешь этого делать, я сейчас позову всех людей и скажу, что ты изнасиловал мою дочь. Он боялся этого позора, он хорошенько подумал, и он думает: я никогда не сделаю прелюбодеяние, и никогда я не убью ребенка. Лучше, чтобы она меня выпустила, я выпью немножко эту водку. Он выпил это, и когда он выпил это, ему уже эта женщина показалась очень красивой. И он совершал зина. И когда он совершал зина, ребенок в углу плакал и мешал ему. Он встал и ударил этого ребенка и убил его тоже. Вот посмотрите. Вот три, все три греха он совершил. А совершил уже. А эта женщина позвала всех людей, и они сказали: оказывается, это был лицемер. Нам показалось, что он очень богобоязненный, а оказывается, он был и прелюбодей, он был и алкач, он был и убийца, и повесили его. После этого приходит Иблис, брезгает подойти к этой женщине, на длинном шесте, на длинной палке носит эти красные туфли и издалека бросает их к этой женщине. Посмотрите, уважаемые сестры, это начиная с Адама было, алейхиссалям, когда Иблис не смог его сбивать, кушать это из запретного дерева, он же Хаву заставил, Иблис, и Хава заставила Адама тоже. Давайте, ну это все, что случается с пророками, это для нас пример. Пророки безгрешные, Аллах Тааля их сохранил от грехов. Но это все, что не случилось с ними, это пример для нас. Вот так, уважаемые сестры, жена может сбивать мужа с правильного пути. А вот эти девять частей ума давай будем употреблять по отношению к своим мужьям, отцам, братьям, сыновьям, разницы нету, чтобы они делали все ради Всевышнего Аллаха, чтобы они были послушными, чтобы они были мирными, чтобы они были мужчинами. Мужчина всегда остается мужчиной, если его жена богобоязненная. Уважаемые сестры, все, что я вам сказала, это любовь ко Всевышнему Аллаху, любовь к пророку, любовь к родителям, любовь к детям, их воспитание, остерегание от запретного, следование повелениям Всевышнего Аллаха. Это все мы обязаны делать. Мы должны призывать людей. Пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: в исламе есть призыв. Призывайте, но нет насилия. За хорошее и за плохое наказание и вознаграждение дает сам Всевышний Аллах. Наше дело призывать. Давайте, уважаемые сестры, будем призывать всему хорошему, всему прекрасному, всему тому, что нам говорит ислам. А в исламе все прекрасно. Нам Всевышний Аллах показал две пути, выбор дал нам. Мы должны сказать: если ты сделаешь такое, такой грех, за это тебе такое наказание. Ночь Мираджа, а это ночь Мираджа в этом месяце, 27 число, когда наш пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, поднимался на небеса, на Мирадж, ему показали 18 категорий женщин и 18 разных наказаний для них. Я несколько приведу вам. Одна женщина была, которую держали за волосы и повесили над огнем, она будет гореть. Пророк, саллиллаху алейхи вассалям, спрашивает: за что так строго наказывают ее? За то, что она, ангел Джабраиль отвечает, за то, что она не закрывала свои волосы от посторонних мужчин. Другая женщина держала в руках огненные ножницы и срывала с себя мясо огненными ножницами.
Вы не подумайте, что срываем один раз и все. Нет, срывают, заново ее делают, какой была, еще раз срывают. Вот так до судного дня. Срывает и срывает себя мясо огненными ножницами. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, спрашивает, за что это? Так наказывает ее. За то, что она показывала свою фигуру другим и радовалась этим. Уважаемые сестры, этот мир приходящий, мы здесь долго не живем, а зато столько наказаний, если мы будем именно вот так одеваться, вот так вести себя. А самое маленькое наказание в аду вставляют два угла, угля из ада под ногами нашими, и от жары этого кипит мозг, как кипит вода над большим огнем кастрюли. Вот так кипит наш мозг. Это самое малое наказание. Уважаемые сестры, почему мы берем, почему мы не слушаемся Всевышнего Аллаха, не следуем шариату и готовим для себя такие наказания? И хоть долго один пример тоже приведу. Один раз Фатима радиаллаху анха пришла к пророку, саллиллаху алейхи вассалям, и говорит: «О мой отец, о посланник Аллаха, сегодня я с Али поссорились». И когда мы разговаривали, этот разговор превратился в ссор, и сейчас мы уже не разговариваем, мы поссорились. Пророк, саллиллаху алейхи вассалям, говорит: «Вернись сейчас же домой и сделай так, чтобы Али помирился с тобой, и он улыбнулся тебе». Она пришла домой, Али сидит печальный. Имейте в виду, уважаемые сестры, если мы что-нибудь скажем мужьям, будем ругать их, они становятся печальными. За это нам будет грех. Али сидит печальный, Фатимат не знала, что делать. И она сделала вокруг Али 70 кругов. И когда она делала 70-й круг, Али посмотрел на нее, улыбнулся и говорит: «О, моя бедная жена». Он улыбнулся, и сразу Фатимат побежала к отцу и говорит: «О, отец, о, пророк, я с Али помирились». Он улыбнулся мне. И пророк, саллиллаху алейхи вассалям, говорит: «Я клянусь, дочь моя, тем, в чьих руках моя душа, то есть Всевышним Аллахом, если бы ты умерла в таком состоянии, то есть не помирившись со своим мужем, я бы за тобой не делал джаназа намаз». Уважаемые сестры, вот так сказал пророк своей дочери. А что нам не хватает? Не хватало нашим родителям очень многого, то есть приобретения знаний исламских. Не было возможности, не было знающих. И не дали слово об исламе сказать. И вот так они умерли. Но есть надежда, что Аллаху Та'аля их простит, потому что они прожили под зулму. Сейчас же зулму нет, уважаемые сестры. Сейчас нам все разрешено. Никто не говорит, чтобы мы в платке не ходили. Никто не говорит, чтобы мы намаз не делали. Никто нам не запрещает поехать на хадж, делать садака для медресе, мечети, отправить своих детей учиться, приобрести знания. Ведь пророк, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: приобретение знаний обязано с каждого мусульманина и мусульманки. Но делаем ли мы так? В Махачкале, например, когда мы были в одном институте на лекции, этот преподаватель, куратор ихний, нам сказал: «Пожалуйста, сделайте ваза нашим девушкам, чтобы они одевались на занятия прилично, чтобы они закрывали свое тело». А когда в общежитии мы их спрашивали: «Вам не разрешают одевать платок туда на занятия?» Они нам говорили: «Нет, нас не пускают на занятия». Мы тоже поверили, мы хотели делать этим преподавателям ваза, что если они не разрешат одевать платки, им они будут отвечать перед Аллахом, они будут в аду. Вот так мы хотели им ваза делать. А как только мы зашли, преподаватель говорит: «Делайте им ваза, чтобы они пришли на занятия закрытыми». А то, говорит, парни смотрят на них, даже мы сами смотрим, и у нас как-то не получается урок.
Посмотрите, уважаемые сестры, каждая девушка, которая не хочет закрываться, она может говорить, что нам в школу не разрешают платки одевать, в институт не разрешают платки одевать. В Аллахе разрешают, если не разрешают, пусть не учатся, пусть не идут туда. Нет, нельзя слушаться творения, осушаясь Творца. То есть, осушая Всевышнего Аллаха, нам нельзя слушать других. Не будем учиться тогда. В Конституции Российской написано, что каждый человек, гражданин России, имеет право исповедовать свою религию. Если не разрешаю, можно идти в школу или в институт вот с этой конституцией в руках и показать им вот этот пункт, где написано, что имеет право. А по нашей религии закрываться – это обязанность. Наши незнания, наши враги ислама используют против нас. Поэтому, уважаемые сестры, давайте будем приобретать знания. Для этого мы сотворены поклоняться Всевышнему Аллаху. В этом есть для нас благодать. Кто занимается мирским, то он не получит ни мирское, ни ахиратское. Ведь Всевышний Аллах сказал этому миру, кто забудет меня, кто забудет смерть в судный день и бежит за тобой, ты беги впереди, чтобы он не догнал тебя. В итоге этот человек ничего не получит, ни мирское, ни ахиратское. А тот, кто думает обо мне, кто боится меня, кто следует моим повелениям, остерегается, воздерживается от запретов, вот рядом с ними и стой. То есть, если мы будем готовиться к ахирату и бояться Аллаха, мирское само придет к нам, иншаллах. Дай Аллаху Тааля нам тафик заниматься мирским так, как будто мы здесь будем всегда, и заниматься ахиратским, как будто мы умрем. Вот сегодня, завтра. Уважаемые сестры, если мы сказали что-то, которое задевает вас, но все равно это мы сказали из книг шариатских, простите нас. Или же, если вам надоело, если я много говорила, тоже извините. Пусть этот мажлис у нас будет благодатным. Пусть этот мажлис будет для нас смывающим все наши грехи, которые были до сегодняшнего дня. Пусть эти 3 месяца тоже Аллах Тааля даст нам тавфик провести их поклонение Ему. Пусть Аллах даст нам тавфик простить друг друга, любить друг друга и делать все деяния, чтобы нами был доволен Всевышний Аллах. Мы все вас любим ради Всевышнего Аллаха. И всем тем, кто отсутствует сегодня здесь, кто не пришли, значит, Аллах Тааля не наделил, наверное, их таким баракатом. Передавайте им тоже ассаляму алейкум ва рахматуллах. Мы их тоже любим. Они не знали, но, иншаллах, в следующий раз узнают и придут. Вот эти слова, какая цена этим словам. Мы любим вас ради Всевышнего Аллаха. От всей души. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи. Тааля ва баракату, уважаемые сестры. Баракаллаху вам. Спасибо за ваши проповедь, я тоже добавлю чуть-чуть несколько слов. Альхамдулилля Аллаху Таала мин мақтаулар болсын. Аллах озықта ялқансыздыр сізді, жолдастарым. Мен де бір екі сөз қосып қояйын. Аллаху Таала мин мақтаулар болсын. Аллах бүгін біздің бұлай жиған неге түгілді, қардашларым? Бұлай ұлы жиын, бұлай жиылмақ бір жерде мешітте Аллаһтың үйіне көп ұлы баракат бар мында. Неге түгілді? Аллаху Тааланы бір-бір малайлары бола, жер жүзіне жүріп қайда мына шулай мәжілістер, қайда шулай Аллахтың ескерілген жерлер бар жеріні қыдырып тұрған малайлары болады. Ол малайлар ер жүзіне жүрей тұрып, шулай мәжілісіне өзіне жиылған Аллахтың ескерілген жеріні көрген заманда дей, ол малайлар көктегі малайлаға қычырадыр дей, қалған малайлаға. Келіңіз мына, мен біз таптық Аллахтың ескерілген жиынны, адамлар шулай жиынны біз таптық, келіңіз деп айтып, о заманда ескерілдір дей. О заманда қалған бәрі де малайлар келедір дей. Келген заманда бәрі де малайлар жиылып, дөңгелек болып, көкке ерілі, Аллахтың аршының түбіне ерілі, шүкірде дөңгелек болып, бәрі де шу малайлар жиыладыр дей. О заманда Аллаһу Таала қарап, ол малайлардың жиылғанын көрген заманда,
Allah-u Teala soraydır dey. Hey benim malaiklerim ne süyes menden nüb aytıp. O zamanla ol malaikler aytadır dey. Hey yesim Allah bu adamlar cihilgan senden cennetini süyedip aytadır dey. O zamanla Allah-u Teala aytadır dey. Ol adamlar cihilmaz cihilgan beni eskerip. Onlar cennetini süymege cennetini görge mi dedip aytar. O zamanla aytar. Olla görmegen hey yesim biz Allah dedip aytar. Ama görge mi ise neçik olar mağa maktabı terdi dedip aytar o yerde Allah-u Teala. Son dağı da ne suyu olar menden mi sorar Allah-u Teala. O zaman ne malayikler aytar? Hey yesim Allah. Olar cehennemden saklanmağını suyu edip aytar. O zaman ne? Olar cehennemini görgen mi de? Yani cehennemden saklanmağa da aytar o zaman ne? Olar görmeyen ne aytar? Ama görgen ise ne çıktılar da menden? Olar cehennemden saklanmağını da aytar. O zaman ne Allah-u Teala aytar? Men şu cihilgan adamlardan şu olan günahlarından men geçtim berinden ne de aytıp Allah-u Teala özünü malayiklerine aytar deyip. Son dağı da kardeşlerim Peygamber aleyhissalatu vesselam kızı Fatima radıyallahu anha bulgan. Bir kere Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu kızını yağına girgen zamanla Hasan Hüseyin'i yılayı turup taptı da bayta. Bu Peygamber'ini ay kızını yaşları bulu Hasan Hüseyin. O zamanla sorgan ya kızım nege bu yaşları nege yılayı deyip sorgan zamanla o zamanla kızı uyalatır atasına aitkan hey beni atam. Bular açlıktan yılay, bu yaşlığa vermeye aş yoktu baytkan. O zamanla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bek paşmanla bolup, o zamanla aytkan, valla menine üç gün bolu aş aşamağanım, şu açlık yengil bolsun nüvaytıp, kursağıma taş baylağaman nüvaytıp, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünü kursağına baylangan taşını kursettirdi bayta kızına. Son o zamanla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu yaşlığa bir aş tabayım nüvaytıp, hatta da Madinanın şahırına oramlarına yürüyüp gettirdi bayta. Yürüyü turup bir Arap'a yoluktu dey. Ol Arap mısa adamlarını işletip, işlegen işine hak belegen bir Arap bolgan. Şolay Arap'a yoluktu dey bayta. O zamanla ol Arap boğar aytkan, muna hala ullu teden kuyu, kalodüstü baytkan, şu kalodüsünün tüvününe su bolgan. Muna sağa çolpu da, şu çolpu olan şu içindeki suunu sen çıkarsan, seni işlegen işin hakı bolar dört hurma dey bayta. O zamanla Peygamber aleyhissalatu vesselam şu hurmanı birisini aşağan, güç almak için. Kalgan üç hurmanı yaşlığa da bayıp yiyip, hatta işleme başladı da bayta. Şu Peygamber aleyhissalatu vesselam şu kuyunun içine suunu şu çolpu bulan çıkarta turup, artta bir çolpu su kalgan zamanla, şu çolpunun içine bak uzatkan zamanla, bilmeyle Peygamber aleyhissalatu vesselamın kolundan şu çolpu şükretti, şu üçüncü teren kuyuğa düştü de bayta. O zamanla o kıyırına Arap görüp, onu kuyuğa düşürgenini, gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in betine vurdu diye şu çolpunu çürgen sayalı şu kuyuğa. O zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir zatta ayıbayla buğar gelip şu kuyunu kıyırına da kolunu uzatkan zamanla kuyunu içine bakıp Allah'ın kudreti olan şu çolpu götürülüp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in kolunu geldi diye şu zamanla. O zamana ol Arap kıyırına şu Peygamber'e urgan Arap o zamanla bildi diye o Allah'ın elçisi kendi Allah'ın Peygamber'i kendi bildi diye. Son o zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üyüne gitken zamanla ol Arap'ın kolu, Peygamber'e urgan adamın kolu bir katlı kuyuda yakışı avrumağa başlagan. Bayağı ne tekenini bilmeyle, çidap olmayla o zaman oylaştı değil bu Arap. Şu Peygamber'e urgan sanımı, kolumu eğer kesip düşürsem şu avurmaklığı tayardı baytıp şonçakalı alıp koluna bir kesegen zatta olan urup şu özünü kolunu düşürdü de baytı kesip. Hatta da şonçağı da şu avurtağını taymadı deyip bu Arap'ın kolundan dağda bir kattı avurmağa başladı. O zamanla kesilgen kolunu alıp Fatima radıyallahu anh'ın üyüne bargan zamanla o zamanla aitti deyip Fatima radıyallahu anh'a ya atam bizim avzırda bir kişi var özünü kolunun kanı da ağa turup toktap durağınıp aitkan. O zamanla karasa buruluğup şu özünü betine urgan Arap'ını gördüğü de bayta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O zamanla gelip buğar sorağan nege sen urdu, nege kestin sen kolunu, nege bulay işini ettin ne baytkan zamanla? Ol Arap aytkan, ya Resulallah, men bolmadım Allah'ın elçisine urgan sanını karkaramına saklap, kesip düşürdüm. Ama hale misal, şunu avurmaklığı bekleyin, mağa senden bir kömek talep et gelgemen ne? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e şülayı tileye gelgen bulgan. O zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünü tükürüğüne tiydirip, yanına şu kişinin kolunu yanına yerine saldırdı bayta.
Неге, кардашларым, кызардашларым, неге сизге бу хикаяны, бу хабар неге эскереме? Карагыз, о заманна Пайхамбар алейхиссалату вассалам заманына нечи кыйылыктар болгон, нечи ачлыкта болгон. Амма о заманнагы катын иши болду, эр иши болду, нечи бүгүн ислам динине катты тута болгон, Аллахтын буйругун нечи күтө болгон о заманна. Амма бүгүн мыса биздин жашоолорубузга карагыз. Карагыз бүгүн биздин столларыбызга маулетте болду, үйдө болду. Не эмек бүгүн биздин ашаган ашарыбыз нечиктир бүгүн? Хатта да биз шончага да шолай ашлар ашайбыз. Бүгүн хатта да өзүбүздү атыбызды атында билмеген ашаны ашайбыз. Алдыңгы заманда 50 жыл 60 жыл артта биздин аталарыбыз кивилер деген, банан деген, менден ананас деген зат экенин да билмейди. Бүгүн карачыгыз биздин столларыбызга не эмек аштар бар? Аллаху Таала не эмек бүгүн аштаны, ниъманы Аллаху Таала бизге берген. Амма бүгүн биздин Аллахка этиген динибизди тутаган күйүбүзгө караган заманда бүгүн мисе бизге Аллах шу заманга халкына кыйрына да бармай. Аллаху Таала озукта бизге о ниъманы берген кардашларым. Таңгала кыямат күнүсө Аллаху Таала айтар: "Хей ахыр заманны инсанлары, мен сизге ахыр заманны бардан ниъманы бердим. Сиз мага не болон шүкүр эттиңиз" деген заманда Аллахка таңгала кыямат күнү эмне жооп берекпиз биз? "Эй эсим Аллах, сен берген бардан ниъманы ашадык. Тек мисе сен айтаган буйрукнумса бирине күтмедик" деп айтажакбыз. Бүгүн карагыз 70-ине чыгып турган кат киши болду, карт катым болду. Биз саатта намаз кылмайган катылар бар. Бүгүн карагыз биз саатка яулук байламайган тиштейпалар бар. Бүгүн карагыз 70-ине чыгып турган эркек кишилер бар, ашап ичип жүрүгөн. Таңгала кыямат күнү Аллахтын алдына, махшарына, Аллахына башынан майы да кайнап бере турган заманда Аллахтын алдына нечик токтожакбыз биз баарыбыз да? О хакта да ойлошмага тарык бола. Бүгүн катылар озукта, ожакта эрлер биринчи пример болма тарк катылган алдына. Эр киши буйруп болмай катынына яулук да байла. Ва намазда кылды деп айтып, хатта өзү эркек киши ашап ичип жүрүп тарык зина деп, өзү да намазда кылмайбыса, катынына буйруп болмай олай эркек киши. Эркек киши болма тарк ожакта намазда кылып, орозда тутуп, ар бир гунахтан сакланган заманда, соң о заманда катынына буйрума тарык. Волла менне этемен, сенне эт бүгүн намаз деп айтып. Неге түгүлө Аллаху Таала Куранына эскер эркек кишиге "Сен өзүңү де" деп айта, "Во өзүңү да ахлериңде жаһаннамдын отунан сен сакла" деп айтып, Аллах Куранына эскере. Озукта эркек киши өзү да сакланмаса, ахлосун саклап болом да жаһаннамдын отунан. Бүгүн болмой кардаштар. Бүгүн шөкүйүнө эркек кишилер чыгып ишлеме кете. Ай барып ар бир каспын эртени акшам болгонча кайда иш барса, рызкы казанаман деп айтып иштей бүгүн эркек кишилер. Амма катын кишилер мыса базарда тура ва үйүм ичине чи холдон толтурайм, мебелден толтурайм экен, ару халилерин эшикке аяйм экен, ару ер евро ремонтларыма нечик ару үйлерим ару өтөйм экен деп айтып хайынете катын кишилер. Амма арада болгон аулетлеге мыса биреуни да хайы жок. Не атада жок хайы аулетте, не анада жок хайы аулетте. Неге түгүлде дүйнө жашоодон чаап айланабыз. О замандан мыса 60-ына ата ана улукка жетишкен заманда, таякка түшкөн заманда, Аллахтын динин билген заманда, өлөжөгүн эскерген заманда, амма аулетлерине 25-30 чыккан заманда ашап ичип тарык зинедетип, алкашта болуп, наркоманда болуп жүргөн заманда, соң эсине түшө ата ананы "Мени аулетим түз жолдо жүрмөй" деп айтып. Соң о замандын ата анасына, ата анасы айтма башай: "Эй мени балам, яшым түз жолдо жүрү, кызым яулук байла, башыңа ярамай гунах иш" деп айтып. Озуктан эшик эчибизге келе, нечик кайтарар биздин аулетлерибиз шо заманда биздин ата анага? Яз заманда терени жерге чачкан заманда, шо яз заманда терени биз нечик байласак, шо күйүнө өсөр терек. Амма улуу болгон заманда биз аны өзүбүз айтаган жакка кайтарма карасак, ол терек кайтмай кызардаштарым. О саялы биз яз заманда кичиден тутуп яшаны үйрөтмөйө тарыкпыз. Бүгүн ата ана үйрөтүп болмагандан соң яшына динни бүгүн алхамдулилла бүгүн межиитлери бар окутуп болгон. Алхамдулилла кыздары бар окутуп болгон Куранды да, илмини да, бирда азаны да. Алхамдулилла. Амма бүгүн мыса биздин яшарыбыз окуп турган окуунан тая. Окумай Куранды. Келип турган кыздарыбыз тая. Неге? Неге таясыз деп сураган заманда "Мени атам коймой, мени анам коймой окумага" деп айта. Мени кыздар айта, "Мени башыма яулук байласам анам коймой, мени үйдө кирме да коймой, башыма яулук байлама коймой" дейт. Олай аналар, олай аталар таңгала кыямат күнү болгон заманда Аллахтын алдына нечик жооп берекпиз кызардаштарым?
Осыялық қатты тұтма тарық біз. Яңыз вахабистеге бұйырмаған Аллаху Тағала башына яулық байласын деп айтып. Қарачығыз, халі болғанша 50 жыл артқа шығайық. 50 жыл артта да болғанша біздің дініміз. 50 жыл артта ата-аналарымызда біздің намаздар қылып тұрған. 50 жыл артта ата-аналарымыз башына песте кеп яулықты байлап тұрған. О заманда жоқ еді шу, неге айтпайды о заманда? Амма бүгін мысалы бүгін вахабист бір яулық байлағанын деп айтып, бір қайда тарықсыз башына яулық байлап бір яман іш еткенін деп айтып. Бүгін бізге причин мі да шо, қыздарымыздан яу ана чештіріп, яланға жүрікмеге. Бүгін қыздарымызға қарайбыз, бүгін жүріген, ұяласын бетіне қарап сөйлемеге. Неге-неге туылды, сау ічі көрініп түрі бәрі де. Шо халға кімдір етіштіріген? Бүгін анада қарамай қыздарына, бүгін атада қарамай қыздарына, бүгін геліне, ана қайнана да қарамай, қайнаната қарамай, бәрі де көздерін жұмып қоя, үкін ерлері де қарамай. Кімдір оған күнәһлі қиямат күні жауап берешек? Бізге аталар да, аналар да. Біз де айтмасақ, оларға пұсып тұрсақ, олар кие ме да, үстіне яулық онда бір дағы зағында байлай ме да? Әдебі, намысы, низаттан машылана, үстіне опырақтан машыланмай ме да? Осы аллы, әр қайнана, әр қайната, геліне, ваш өкуіне, әр ата, ана, өзіні қызына бек терге өрме тарық біз. Біз о күнақтан, біз таңала қиямат күн қашып, бізде болмайжақ біз, қазардашыларым. Осы аллы, ай бүгін заманна дағы да бір ан ескере қояйым. А бүгін ақыр заманна көптер қатылдар бар. Өзлерін ерлеріне тыңламайған. Шу хақта да көп насихат етіп кетті бүгін қыздардашларымыз сізге. Неге түгілді? Пайғамбар алейхиссалату вассалам заманына бір қатын кіші деп айта, той бір еркек кіші қазауатқа деп айтып, Аллаһ жолын қазауатқа алып шығып кетіп барған заманна ерке ері өзіне қатына бұйырған болған. Мен қазауаттан қайтмай тұрып сен үйден шықмарсаң деп айтып. O zamanla o katına bir haber geldi de seni atan bek avruy sen gelip atanı gör seni atan görmez şey sağ geldi baytadıp şulay bir adam geldi de bayta. O zamanla o katın ne tegeni bilmeyli bir adamla fayhamarga yiver dedi. Meni atan bek avruy de bayta meni çakıra görmege men ne teyim mağa erip üyden çıkma da baytkan men ne teyim halde baytıp yivergen. O zamanla fayhamar aleyhissalatu vesselam aytkan sen erine tınladı baytkan. Пайғамбарда білеші атасы ауырған екенін оны. Сен еріңе тыңла, ерің шықмады байтқанса, сен шықма үйденіне байта. Арадан заман кетті, бірдағы бір хабар келе. Атаң бек бұзық, өле тұра, чал сені көрмей келді байтады. О заман әне тегені білмей, еріне затты пайғамбарға сорай, дағы да бір адам не бере пайғамбарға. Ола шүкі де, өле тұра, не тегін мен, бармасам болмай ше деп айты. Пайғамбар алейхиссалам айта, сен еріңе тыңла деп айта. Ойлашқара шығыз, хәлі бүгінгі заманына, Не деп айтады? Ері бүгін ола шықма ожақтанды кеткен мұса, ері қатыны тоқтарды мұш оны. Ола тоқтамасты ола еріні теберіп әрияна шығат шығып кетерді. Она шоннан бірінші еріні тыңламайға алдақты шоннан машына. Шо заманна шо қатыны атасы өлді деп айта. Өлген заманна Пайғамбар алейхиссалату вассалам айтты деп айта шо қатынға. Сүйінші бар сені атаңа деп айта. Сен өзіңі еріңе тыңлаған саялы деп айта. Сені атаң жаһаннам әхлі деп айта. Сен еріңе тыңлаған саялы, Аллаһу тағала сен саялы деп айта, бүгін атаңы жәннет әхлі етті деп айта. Сен еріңе тыңлаған саялы деп айта. Қарағыз нечік ұлы баракат бар бүгін. Баракат қарағыз, бүгінгі заманда көп аналар бар. Бүгін имамлаға келіп илеген, мені ерім іче, мені ерім маға тыңламай, ерім тарық сүрүй деп айтаған. Бүгін қатылларына қолынадыр, еркек кішілені түз жолға салмақта, уа теріс жолға салмақта. Мисал келтірейін бір сізге. Пайғамбар алейхиссалату вассаламның хадисі не бар бір? Қайсы ожақта деп айта, еркек кіші намазда қылып, ораза тұтып, әрі дініне де жүріп, жұмаға да жүріп, жамаатқа да жүрген қайсы еркек кіші бармыса ожақта деп айта. Амма қатыны деп айта, намазда қылмай, ораза тұтмай, башын ашып жүріп өзі ашет деген заманда бисмилласыз жоқ, бірзаты жоқ, шок үйде аш етіп тұрса деп айта. 40 күн шок үйде аш берсе еріне деп айта. Шонша ималлы дилли ері деп айта. İmanı tayar yüreğinden ne bayta şunu. Şu da aslara akman içmeye başlayacak, aşağı içmeye başlayacak, tarz yürümeye başlayacak ne bayta. Şu katının kutsuzluğundan ne bayta. Ama kaysı katın ocakta başına yavluğu da baylap, namazda kılamsa, orada tutamsa, her aşet egen zamanla Bismillah bulan aşetse de bayta. 40 gün erini aşetip verse de bayta. Ama erimse tarz yürüyümse, namazda kılmayı aşağıda içip yürüyümse, Şu katının yakşı barakatından Allah-u Teala şu erkek kişinde tüz yolu kasaladı bayta. Şokar bir dalil, bir Allah'ın yanına ullu valilikke yetişken bir şayık adam bulganına bayta. O adam özünü işine bırakan zamanla, kasbusuna bırakan zamanla,
Bir özenli üstünden yürüp çıkıp olgan. Neçik biz asfaltten yürüymüşsak, şu kişi suğunu üstünden yürüp çıkıp getip olgan. O zamanla özünü şolay Allah'ın yanına daracağa yetmeyeligin özünden uğrap olgan. Özünü ibadatından, özü Allah'a ibadat ete turup, Allah'ın yanına men şulay ulu daracağa yetken menni baytıp, özü özünden uğrap olgan. Bir kere üyüne gelgen zamanla, özünü katığına ayta. Valla men şulay şulay işke barakan zamanla, suğunu üstünden yürü keti kalama menni bayta olgan. O zamanla o katını kulep oğar aytkan. Olay Allah'ın yanına olay daracağa yetmeyeligin seni men sayalıdı bayta katını. Vah! Ne çık bolup oladı men sen sayalı da bayta. Meni ibadatım sayalı da bayta. Oğatın ayta yakşı da bayta. Ekinci uğum olgan zamanı oğatın aşı tegen zamanı başına kasın kasını çeçe. Va bismillah da itmeyi bir zat da itmeyi oğar aşta etip aşını verip koluna aşta şartıp onu yolga sala. Bayağı özenge yetişken zamanla bu işi bir avatala bir avatala nok sırası suğa çomul keti kala bu. O zamanla bu kişi bu şayık Allah'ın yani ulu daracağı yetken adam mükür bula. Allah'ın katını, ulu barakatından, katını, yakşılığından da erkek kişi Allah yani ulu derecaya götürülüp olacağını kendinde bayta. O sayalı karakız öyle aşık kızardaşlarım. Ne çık mana var, ne çık Allah'ın yani ulu derece var sizge. O sayalı siz bek ahamiyet vermeseyiz olay zatlığa, siz biraz katlı tutmasanız kızlarınızın da avletlerinizin de. Ozuk da bununla imamla her cuma günü kışırıp durganlanla, her İmam gelip her adamı o aytıp durgan bana biri de yüreğine salıp olmayı. Ozukta Allah salagan. No her ata ana şu zatla göz karakma tarık bulabız. Şu zamanla her ata ana akırsa ne çık aldığınız zamanla kara çıkız. Aldığınız zamanla bizim ulularımız sakalda koyup ulu yetmişine çıkıp duran koluna tayak dalıp başına börk de girip bir katın işini görse başına yavuk boylamayan uğruşadı. Yaman tarıksı yaşayan işi tarıksı işe teyen zamanla görgen zamanla uğruşadı. Bugün biri de yok uğruşağın. Bugün bir ulu kişi de özünü tamazalığını görsetip, kolunu tayakta tutup, bugün sakalını koyup, başına pesinle yiyip, bugün bizim ulularımız da yürümeyi öküp de. Bugün bizim ulu katılarımız da çırmalıp yürümeyi ne yapıp olsa tükülse. Ne borut görgen zamanına yavuk baylağalarını görse, bir geri karış onu başına baylağın zattına, ulu matuşke bol kaldı. Bu dudu bayta. Mısırlay ne borut. Şolay bulma yaray mı da? Bugün ulu adamlarımız da şolay art versek, şolay zatka bizim yaşlarımız ne olacak? Ozuk da kahve de olacak, ne de olacak, urçu da olacak, ağaçlıkka da yetecek, vahabist de olacak, şahitka da olacak, ne de olacak? Ata anası şolay zatka göz karartmasa. Allah-u Teala'ya Allah tavfik versin. Allah, beharabızı diye Allah, Allah-u Teala'nın İslam dinini tutup yürüp, şöyle katlı yürütmeye. Şurayı maclislerine kardeşlerim, kızardaşlarım, ben köpten mi olardı, şuna işleme düşkenden beri mensuyedim. Şurayı çakırıp katıllarını da şuraya etmeye. Bugün ozuk da anlamayan köp katılları da bulgandır oruçcağa. O sayalı inşallah daha yezitlerde de kumuk çağın asiyatlarda bulan kuyuda etmeye kastetecek biz Allah buyursa. Allah razı olsun Allah. Bulağa da gelgen bununla, bulayı nasihat etip bizim bugün bulay sebepçi bulgan, şurayı cihillerini başlamaya ya Allah. Şulay siz razı mısınız katıllar şulay cıyılmağa ya da her iki ayda bir kere köptü bayta mısınız 6 ayda bir kere şulay katıllar cıyılıp şulay özümle sizge nasihatler etmeye suyedim. Neye tuğulde şulay nasihatler etmek kardeşlerim köp ulu payda beri. Yağmur ne çık onu östüremse nasihat da adamın imanın arttırağın zat. Nasihat köp nasihatler etmek. O sayalı biz şulay daha da nasihatlara teyin zamanı aytarız. Ozukta men bulay yurt ulu cemaatka karan zaman oylaşkanım. Mecid tolar da baytıp. Tek birinci yazık gelmese yere katılar gelmedi. Ozukta inşallah Allah-u Teala yüreğine iman salsın ya Allah. Daha da şöyle artık gelmeye. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.